Марафон незламна країна продовжує свою роботу в етері на п'ятому. З вами Лідія Середюк і далі поговоримо про мирний план, який є, озвучив Дональд Трамп. Мирний план для Гази. І для цього долучаємо до нашого етеру Мохамеда Фараджолаха. Це головний редактор порталу Україна по арабськи. який просто зараз з нами на зв'язку, пане Мохаммеде, дякую, що ви зараз з нами. доброго навзаєм. Не вам дуже дякую за запрошення. Отож, хочу докладніше обговорити той план довгоочікуваний від Трампа, який вже отримав підтримку ключових арабських і мусульманських країн. Отож, 20 пунктів передбачає мирний план для гази, який презентував американський президент. Зокрема, там про роззброєння Хамасу в обмін на виведення військ та відбудову. А пропозицію цього голосили на спільній прес-конференції з ізраїльським прем'єр-міністром Бен'яміном Нетаньягу. Він по суті, підтримав цей план, однак від Хамасу досі нічого не чути. Наскільки ви проаналізували цей план? Що там чи всього вистачає в цих пунктах, власне, які перспективи втілення цього плану в реальність, зважаючи на те, що від Хамасу досі е, нічого немає, як власне теж вдасться Хамас до цього себто, примусити або якось залучити? Так, это очень важное вопрос, и действительно, этот план лучший из того, что было. И этот план ставит оба радикальные стороны перед сильным выкликом. Мы прекрасно знаем, что, к сожалению, палестинский народ и израильский народ стали заложниками именно двух радикальных направлений. С одной стороны Хамас, с другой стороны ультраправерадикальный правительство Натаньяху. Натаньяху, который... Для него 7 октября был не как подарунок. И на жаль, вы него использовал долго, чтобы отложить выборы в Израиль, усунуть свои оппоненты, избегать постоянные судей против него и, конечно, это был, привело к геноцид, в котором именно жахливые поступления против палестинского народа. С другой стороны, к сожалению, вся операция. Которая на час 7, 7 октября дуже допомогла Ірану, Росія відвікла в тобто це крило Ірану в регіоні, на жаль, виконав свою справу. Арабський світ з першого дня проти Хамасу і проти його действия. Але, на жаль, була і стає проблема, що немає в Ізраїлі. Партнер в мире, правительство Натаньяху, к сожалению, со своими заявлениями, мы же слышали после того, как уже в ООН поддержали исторические новости, ранее признали разрешение вопроса двух государств, слышали, как Бенгвир, как Смотрич, как Натаньяху, открыто говорят, не будет больше никаких заявлений, никаких держав в Палестине. И именно эти заебаступки помогли Хамас всегда вербовать новых боевиков. Всегда такие израильские поступки помогли Хамас именно пропагандировать свою идеологию. И от сейчас мы имеем катастрофа и преступление. Изра... Палестинский народ на крайней, скажем так, вымирании, особенно перед зимой, у людей не осталось ничего. С другой стороны, израильский народ, который хочет жить мирно. И сейчас Трамп действительно, цей план, в котором Действительно, реальный, в котором дается карту, дорожную карту, как выйти из ситуации, действительно, это очень хороший шанс для жителей Палестины и палестинской администрации, и всего арабского мира. И сейчас, почему Хамас молчит? Натаньяху, звичайно заинтересован в войне. Но видно, что э, Трамп смог давить на Натаньяху и заставить его принять. Сейчас... Дуже важно, что насколько арабские страны, которые приближены к Хамасу или не приближены, могут давить. И надеемся, что Хамас не будет слушать Иран или Россию, а будет слушать уже то, что э, в, э, словами не передать, в каком состоянии палестинский народ сейчас. То, то мы говорим, но пару десятков заручников э, израильтян, а на самом деле есть 2 миллиона заручников палестинцев в руках Хамаса. Вот она и правда. Сейчас я ци называю все «остальный шанс». Остальный шанс для того, что вопрос хоть как-то решить. Остальный шанс, в котором э, боевики Хамас могут остаться, существовать, если они хотят. И остальный шанс, в котором остановят Татаньягу. Если это, не дай Бог, не пройдет, тогда... Звичайно, Трамп будет облагать Израиль больше, и это будет больше и больше преступлений, и больше и больше будет смертей, и это на на руку и Россия, Иран, собственно, отвлечь внимание от Украины, от Тайвана. Поэтому ХАМАС молчит, потому что ХАМАС пытается каким-то образом уйти из-под контроля Ирана которые знаем, какие действия Иран. И, и, с другой стороны, Египет, Саудовская Аравия, все арабские страны четко сказали, что Хамас не, не имеет никакого политического будущее в Палестине. И нужно этот постепенно, он присматривает первые два, два дня вывод постепенно израильских войск, позже пускаем гуманитарную помощь, позже будет управляться именно техническим автократом, технические временное правительство, в итоге оно придется до правительства э, администрации Махмуда Аббаса. И это реально, это то, чего хотели и хотят палестинцы. Сейчас дуже важливо дождаться, посмотрим, кто сможет давить на Хамас, а если нет, я просто Страшна представити, що можна случитися, Особливо, не їх ми у початку зими, поки все виглядає доволі обнадійливо, але зважаючи на те, що від Хамасу офіційних повідомлень досі немає, можуть вони обрати ту саму стратегію, що були раніше, а просто ем, стояти на своєму чи є реальні механізми впливу. На Хамас, зважаючи, що стратегія по суті не нова, але цей план, як я розпочала свою тезу, викликає дуже багато надії у палестинців, і схоже, що теж може реалістично завершити цю війну у секторі Гази, але знову ж таки все впирається на те, наскільки можна буде натиснути на Хамас і повпливати, бо поки це єдина точка спотикання в цьому плані. Да, может, конечно, осталось из арабских краин Египет и Катар. Поскольку, естественно, э, Хамас или кто будет хочет газа управлять, он край зависимости от ближайшей арабской страны, это Египет, и здесь, естественно. И Катар осталось последнее, скажем так, более-менее государство, не то что лояльное, но хотя бы для них открыли офис э, в, в Дохе. Если они нет, то есть такой вплыв. Хамас, Катар может прикрыть им их офисы в, Катаре, может, естественно, помочь прекратить финансирование. Только мы должны понимать, это страдание для Хамас и, и намного добавит страданий для самих палестинцев. Сейчас был разговор среди арабских стран о том, что сюда может быть арабская коалиция для демонтажа Хамаса. Но, к сожалению, Натаньягу против. Проблема, как я говорил, что, к сожалению, Хамас пользуется радикальные поступки израильских политических сторон и, с другой стороны, таким образом не показывает типа, что Израиль не хочет мира для палестинцев. Проблема в том, что так как у арабских стран нет сильных рычаги давления на Хамаса, то же самое осталось очень мало рычаги давления на Израиль. Мы видели, как и Франция, и Британия, и Австралия, то есть представители цивилизованного мира, признавая Палестину. И правда, то что об этом мы говорили, если было бы реализовано палестинские державы, не было бы 7 октября, не было бы Хамаса вообще. Чтобы напомнить телезрителям, когда было подписано Ословское соглашение, Ясер Арафат, это единственный лидер, у палестинцев, который убедил всех палестинцев с этого дня мы с израильтянами не воюем, создала администрацию Палестины и создала палестинские полиция, которая арестовала кожен палестинец, который может навредить э, израильтянам. Кто был Ясир Арафат? Именно преемник или предыдущий преемник э, Натаньяху, Кто ликвидировал палестинскую администрацию Натаньяху? Тот, кто своими действиями возможно, не напрямую, но, к сожалению, Натаньягу создал Хамас или помочь появить Хамас. И это было против Фейсера Арафата, когда его в последние его дни сказал, я план мира, демократическая Палестина погибнет, вы будете иметь справу с кем? С более радикальными, с другими людьми. И вот, пожалуйста, Иран этим воспользовался. Поэтому тут нужно, чтобы тоже, кроме доверия на Хамас, одавить на Израиль, чтобы Израиль уже тоже вернулся к плану мира, который был Осло, чтобы прийти к выводу, что Израиль не может вечно жить в войне, Израиль не может мирно чувствоваться, не признавая права палестинцев. И согласно Осло, палестинская держава будущее без армии, то, кто максимум вооружения, то, есть все абсолютная выгода. И Саудовская Аравия пошла на такой исторический уступ, когда заявили, что Саудовская Аравия, мощнейшая экономика, готова признать Израиль и установить отношения, только требовать от Израиля одно – признать права палестинцев, чтобы жить. Вот в чем. И сегодняшний день наш мир, к сожалению, погружается в какие-то э, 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 радикальные правительства, неважно, официальные официне которые никого, ничего не, не признают. И вот это основная беда. А Хамас всего лишь явление, результатом предсто, э, предыдущих масса нарушений, которые к этому привело. Ежечасно, конечно, палестинский народ сейчас дорог, дорогую цену платит, и об этом все и они говорят, и мы говорим об этом. Когда доверил, что и можно было избирать, ну, ну ХАМАС давно теряли э, легитимность, но, к сожалению, уже мы знаем, диктатура пользы демократии только, чтобы добраться до власти, а, а, а позже никто не хочет уйти, и на этого повторяет. Пане Мохамеде, ото щойно з'явилися деталі від української розвідки про те, що гурта МЗС України врятували із гази 57 людей. І деталі цієї евакуаційної місії повідомили. А сьогодні власне здійснили надскладну операцію з евакуації групи наших громадян із сектора Гази, де критично погіршилась безпекова ситуація. В результаті проведеної місії врятовано 57 осіб. З них 48 громадян України, 16 дітей, 14. 18 женщин, 18 чоловіків. Также из сектора Газа эвакуировали 9 палестинцев, членов семьи, громадян Украины. Літак із групою вже приземлився в аеропорту Кишинева, а зі столиці Молдови евакуйовані вирушать в Україну автобусами. І також є контакти на сторінці головного управління воєнної розвідки України, куди громадянам України у секторі Гази можна звернутися аби скористатися допомогою від держави. Бо нині отакі от нас складні місії проводить МЗС та ГУР, українські органи зважаючи чи на погіршення там безпекової ситуації неодноразово? Ми згадали про вплив Ірану і вплив Росії. І, звісно ж, з огляду на таке просування у секторі гази ситуації, вони будуть намагатися наростити свої впливи. Протидія в цьому секторі є на озброєнні в американського президента, як вважаєте? É, é, позвольте небольшую ремарку по евакуацію. Звичайно, великі подяки і похвали імені головного управління розвідки і українським дипломатам. É, але на самом деле це дуже дякую. Але ще сім'ї набагато більшість? Є такий момент в евакуації, яка зв'язалася сімей. В чому проблема? Проблема, що є деякі члени сім'ї. Вони громадяни України, а інші не немає граждан України. Я надеюсь, що в місті. В МЗС, скажем так, візьмуть основу німецький, французький опит. Тобто Німеччина, коли евакуювала своїх громадян з Гази, з Палестини, а не не тільки громадяни, але їх сім'ї. А зараз дуже багато українців і українок, і українців старцях. В чому проблема? Жінка. Дружина Українка, там жона України там чита сім'я, а мочоловіки, що не мав громадянства. І коли продовжують евакуювати один член сім'ї, звичайно, від цього відмовляються. Я надіюсь, і це на самом деле нарушенні прав людини. Я надіюсь, що це дуже важливо, що вже евакуювали наших українців сектор газу цей питання приймуть вопрос увагу, приймут во що цілком. именно члены семьи. И палестинцы дуже любят свои земли. И если бы, и мы в Украине уже знаем, если бы не Греция, никто не мечтает попасть в Европу, чтобы просто поняли. Я читал много пропаганды, что типа кто мечтает в Европу. Нет. Если бы мечтал, давно могли уехать. Поэтому надеюсь, нам нужно спасти все людей и детей. По поводу сейчас Трамп, Трамп, конечно, имеет сильный вплив имае сильный плейб и мае и плыб, и, плыб, и свою скажем так мету. Трамп, как это все знают, как угодно хочет получить Нобелевскую премию. Это уже не секрет. И, звичайно, если он сможет положить конец войне в Украине и в Палестине, звичайно, это уже Поэтому я не сомневаюсь, что Трамп е может давить на ХАМАС через Иран. Если Иран будет играть и ХАМАСом, нет, он может снова распачать военные операции против Ирана. Это первое. Что касается вопроса, как давить на Израиль, что потом выполнить план. Это, это, это самый главный момент. Арабские страны предложили в Нью-Йоркской декларация, полный план мира совместно, который Франция его приняла, Германия, Великобритания, надеюсь, что Штаты наконец-то начнут смотреть на Ближний Восток. Двумя глазами. Они одни глаза не только через Израиль, а именно полностью, именно о том, что там есть партнеры с одной стороны и с другой. И хочу напомнить, из-за именно долгой, э, я об этом говорил, перед тем, как Путин оккупировал Крым, долго наблюдал, как нарушается международный закон, признавая палестинскую администрацию, власть, э, э, территорию, а международные сообщества на это не реагируют. Вот поэтому это столкнуло Путина захватить территории и других диктаторов. Поэтому сейчас мы в ожидании, посмотрим, как отреагируют. И сейчас, конечно, всем известно на самом деле, кто прав, кто виноват. Надеюсь, на, скажем так, наконец-то будет вверх мудрые голоса, потому что, хочу напомнить, со времен операции 7 октября это очень сильно навредило Украине, международный стабильность и очень сильно помогла диктаторским режимам в Иране и в Россию. Ну, повертаючись до американського президента, то сьогодні він та глава пентагону під Гексет зустрілися із американськими генералами. Там прозвучали доволі такі провокативні та гучні заяви про те, що Сполученим Штатам варто готуватися до війни. А приїхали навіть генерали із заморських баз Гексет Переконаний, що штати хочуть миру. Якщо вони хочуть миру, то треба готуватися до війни. Додав, що пацифізм це легковажно та небезпечно або захищаєте. Свій народ і суверенітет або підкорятиметеся комусь або чомусь. А от Трамп одразу пригрозив, якщо комусь не подобається те, що він говорить, можуть прощатися зі своїми званнями та зі своїм майбутнім і власне так доволі войовничо виступив, але це. На словах усе тому будемо ми за діями спостерігати, бо і стосовно бажання врегулювати російсько-українську війну теж лунало багато заяв. Але надійного тиску на Путіна ми так і не побачили. Відповідно, що провокації тепер ширяться і на європейські країни. Будемо ми чекати дії за ними спостерігати і сподіваюся, аналізувати вже в етері п'ятого. Про Сирію хочу далі поговорити. Точніше, про парламентські вибори там зареєструвалися вже понад півтори тисячі кандидатів. повідомляє агенція САН, і власне там е подалися. Е Подавались заявки на парламентські місця у 50 виборчих округах. Ми розуміємо, що і там Росія може свої впливи намагатися, звісно, що наростити. Наскільки там власне високі ризики цього впливу, і перед якими викликами ще серія стоїть на поризі цих парламентських виборів? Давайте коротко про Трамп. те, що созвали всіх генералов Савського мира, То, что это начал Пит Хексит, еще глава Пентагона вчера. И выступление Трампа действительно, честно, впервые я с ним согласен полностью. Очевидно, что Трамп играет в свою игру, в котором действительно пытался играть другом Путиным, пытался показать то, что мы хотим напомнить, что во время Байдена сколько американских актеров приезжали в Россию, потом в Америку типа Путин э, нуждается только в повагу. Ось Трамп дал ему повагу, да, и дал ему внимание, столько э, пивроку. Что мы отримали? Ничего, абсолютно. А когда Трамп уже увидел этот э, парад, который был в Шанхае, и в котором уже лидер Китая вооружая себя справа и слева двумя диктаторами, Путин и, Ким Чен Ин, и Китай, которые дуже сдержанные в поступках и в заявлениях, когда такой демонстрируют, это уже говорит о том, что действительно мы на пороге Третьей Святого. И о том, что Украина выигрывала целых три роки для Европы, чтобы подготовиться. И это уже действительно. И когда Трамп сказал что все люди, это правда, и выходят его поступки, жестокие с Европой, чтобы европы скажем так, ну это не дипломатично, не дипломатично, чтобы они доросли. Европейцы очень долго они зависели э, от штаты и сейчас они только после жестких поступков Трампа мы видели, как Европа начала меняться, начала вооружаться, начала пересматривать уже э, доктрину войны в э, других. И это действительно о том, что Трамп имеет серьезную информацию о том, что и, и, и Китай готовится до вторжения в Тайвань, и о том, что оси зла сформировался давно: э, Корея, Китай, Россия, Беларусь, и они более решительны. К сожалению, это факт, и это мы видели, когда северокорейских солдат, азиатских, уже на европейском континенте. то Что еще осталось? Э, они, уже э, дроны летят над Данией. Швеции, Польши и других. То, кто уже начал, уже пришел к осознанию, то, что в этом и Байден говорил, когда говорил Байден, что Штатам никогда не удалось стоять в стороне, когда идет война в Европе. И НАТО, это было наикрашей э, сброя, сдерживание, которое сработало, правда, 75 лет. И тогда Байден говорил, что глупец, кто думает, что Штаты не могут, э, могут, э, скажем так, стоять в стороне, когда война в Европе, э, это это просто иллюзия. И выходит, что Трамп начал приходить именно к тем поступкам, и к тем действительно доктрину Байдена, могу назвать. И поэтому созвал, дал понять, уже понял, что Путин вытирал об нем ноги э, в, в, в Аляске, это уже было принято. Также увидел, что как Ближний Восток, особенно это основная, скажем так, нефтяная база, в котором зависит от нее лидеры там подавачи нефть. Трамп видел, как уже теряет репутация штаты после легкой поступки с с Украиной и с другими, когда уже Саудовская Аравия, страны могут набраться к Китаю, но и уже начал демонстрировать решительность. Очень надеюсь, что это пора ответить, э, скажем так, этому несбалансированному Дмитрию э, э, Медведеву, который и утром, и вечером только угрожает э, ядерным оружием. И, кстати, и нам вопрос в Украине, это важно. Если уже давным-давно все вооружаются, я об этом и говорю, повторяю, мы на пороге, мы думали будет заканчивается старый мировой порядок, будет новый порядок, похоже, нет. Похоже, закончится старый мировой порядок, а будет новый мировой хаос. А в этом новом мировом хаосе беспорядок, права державы будут равномерно их силам их возможностям. И поэтому нужно готовиться. Я считаю, Украина пора готовить свою сброю массового уничтожения. Это может быть химическое, это может быть ядерное. И она это имеет полностью право. Мы видим, что старые, скажем так, приемы уже никак не живы. Ну и наши дипломаты пускай это оправдают, как мы получили. А вот потом. А потом нам не нужно сочувствовать, сожили. Нам нужно действительно что-то, которое сдерживает этим ядерным диктатором. Это на самом деле уже не роскошь для Украины. Это уже необходимость. Иначе без этого не вижу. Но и Евросоюз и Трамп понял, пос, посчитали цифры всех армий. Россия имеет примерно миллион с чем-то солдат или военнослужащих. Украина 900 тысяч. А самая большая, вторая, большая армия в, в НАТО, это Турция, 350 тысяч. То есть НАТО не возьмет баланс в, в армии, якщо, если, если потеряет Украину. То есть это простая арифметика. То, ну, то, Украина украинские... уже передает свой опыт борьбы с дронами, но украинский опыт не не является уникальным так, я, в контексте я, этого. Я, я, кроме є Есть момент. Э, психологически украинская армия уже воюет и уже готова. При всем уважении да, к польской армии чешские, латвийские, ци, повторяю, я не хочу никого обидеть. При всем уважении. Учиться, тренироваться, это одно, а воевать, это совсем другое. Еще неизвестно, то есть когда я уже читаю информацию, что залетел дрон над Польшей, и люди уже паникуют, люди уже ищут, куда это на самом деле показывает огромная проблема, промах в, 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 в бондесфер подал информацию о том что сколько мой волонтеры медиков и записались лишь несколько десяток это показывает что они мы для них выиграем время и поэтому трамп понял для того чтобы, чтобы вы поняли меня правильно тем почти еще долго суд торговой войны на самом деле не с китаем суд в торговой войны Трампа с китаем за евросоюза с кем будет торговать Евросоюз. И поэтому, когда уже посмотрел, что Евросоюз может похлебаться в войне, может разрушаться, Штаты не может богатые, в мир бедных. И вот уже начал показать клыки, и начал уже вернуться, действительно надеясь, что Штаты вернутся до их позиции сильнейшей держав в мире. Вот и, и этот момент сейчас нужно хорошо понимать, нужно прощаться с любыми иллюзиями под названием Міжнародні заклада, де є ілюзії, там де є ризики. Ризики ці невпевно збільшуються. Пане Мохамеде, мушу з вами прощатися, але встигли ми поговорити про важливі речі про події на близькому сході. Свіжі заяви американського президента. Дякую вам за фаховий такий глибокий аналіз. Мохамат Фараджулах був з нами на зв'язку. Головний редактор порталу Україна по арабськи. Власне, поговорили ми про міжнародну політику, зокрема.